Какова этого холодильника, в общем, особенность, забыл сказать. Холодильник у нас не только охлаждает, но и нагревает. То есть он работает еще на обогрев. Что-то камера никак не хочет фокусироваться. Да, то есть вот у него тут два индикатора включения либо от 220, либо 12 вольт. И что самое интересное, мы можем здесь посчитать, какой ток он потребляет, да, ну то есть зная, какая мощность потребляемая и какой вольтаж у нас напряжение, мы можем посчитать, разделив мощность на напряжение. Если, короче, мы посчитаем по 12 вольтам на нагрев, он 3,5 вольта всего лишь потребляет.